украинский, в основном харька, харьковчане, девчата, так что мы сегодня будем есть наш украинский борщ с рыбами украинский и фасолью, фасолью. Украинский Уса. борщ. Все, иди а тебя там девочки, это маленький из Сирии, он иди. готовит свой фалафель. Ага, Фон Бобис Ду. Фон А у себя мне Анна. На? Из Ирана. Это тоже из Сирии. Я из Украины. Я полтавчанка. Полтавская галушка.

Moment, Moment, Moment. Okay, jetzt noch eine große Quelle, ne? Nimmst du die? Haben wir, ja. okay. wir, brauchen nur Salz. Noch? Ich nehme das. Очки сніги, щоб твоє лісом було. Люда, може, нас Покажи свої пані. Середня покриває. Добрий день. Я Марина Гонтар з України. Українка, я мешкаю 20 років у Берліні. Я б могла вам це все розповісти на українській мові, але ж я перейду на російську, тому що де я знаходжусь в цьому місті інтернаціональне місце, і сюди приходять люди різних національностей, як із Совєтського Союзу, також і країн, які зараз знаходяться. В состоянии войны, то бишь сирийцы, также беженцы из Ирана, ну наши, конечно, украинцы тоже, русские тоже. Мы сейчас находимся в центре Берлина, в районе Кройцберг, в Халле кроицкирхе это кирха, в принципе, идентифицирует себя как, как, церковь всех религий. И поэтому они нам дали притулок, прибежище, убежище. Как беженцам Украины мы здесь собираемся по вторникам. Встречаемся сейчас в в течение уже третий, третий год мы здесь встречаемся. В начале войны беженцы приходили сюда, в принципе, за советом, за помощью. И, и мы также все вместе оказывали большую поддержку, гуманитарную помощь для Украины. То есть, ну, чем могли, в основном женщины, конечно, и, конечно, беженцы, мы не имели много денег, но, тем не менее, мы вязали носки, я думаю, у нас за прошлый год было навязано около 300 пар. Потом делали вот эти маскировочные... Шапки на шлемы. Но все, что требовалось, потому что приходили бойцы, приходили, потому что приезжали к женам и нас спросили, что мы должны делать. Собирали деньги, покупали ну, разные вещи по субботам, отправляли. Это была у нас такая большая помощь. Собиралась около 60 женщин, которые здесь, в церковь, брали все материалы и вязали и делали все дома, приносили и переносили сюда. Сейчас это немножко изменилось, потому что больше гуманитарной помощи идет от разных стран, но все равно украинки приходят сюда, так же как и сирийцы, делятся опытом. Кто приходит за каким-то советом? Я ввиду того, что живу 20 лет здесь, то, конечно, я больше знаю, помогаю нашим людям всяких, во всяких социальных вопросах. То бишь, либо же консультация, либо же позвонить, либо же что-то там написать. Это всегда у нас помощь. Сегодня мы собрались с украинцами, это украинцы. Дякую вам. Шон, Марита. Собрались сварить наш украинский борщ. Мы сварили принесли все, собрались, вместе организовали, и сегодня будем мы вас кормить украинским борщем. А я еще для вас заграю нашу такую дуже хотя <laughs> хочется сказать, известную песню «Я музыкант». Я приехала 20 лет назад в Германию, сюда, в Берлин, как музыкант, и все эти годы работала и работаю. Как музыкант и здесь я тоже играю, как и для беженцев, так точно для всех посетителей. Иногда просто сажусь на рояль, здесь есть и играю то, что у меня на душе. Я вам с удовольствием сегодня сыграю. Вот. А еще я работаю тоже в лагере беж беженцев. Я пошла, потому что у меня педагогическое образование. Я там три дня работаю с нашими детьми. Вот такая история у меня получилась.

И одежда, да, она целую да, им. 100 И очень саг. -а -а -а. Здесь она тоже я -я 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 -я. на. <свят> так сказать. <свят> а, я думала, что она сама приходит, она не, не рабоченькая. <свят> Мне тоже <свят> вкусненько. Одежду 100 грамм не взяли, сало не взяли.

Видишь, только на блондинок бросает. Нет, не на Мой беженец. Мы его в ноябре адаптировали. Привезли и хотели бросить. А мы его забрали. И теперь у нас живет. Получил документы на... Давай. Я тоже ездила документы делать. Беженец из Полтавы, полтавский дворянин, да? Давай. тебя Не хочешь?